Слава Богу! Апостол Павел говорит, что если бы Христос не воскрес, то наша вера тщетна, мы все еще во грехах наших, да? Но Христос воскрес из мертвых. Он есть наша жизнь, Он есть наше оправдание, Он есть воскресение и жизнь, и всякий верующий в Него не умрет, но будет жить. Поэтому я хочу сказать каждому из вас: ты не умрешь, ты будешь жить. Аллилуйя. И я хотел поделиться с вами Словом Божьим, и я свою проповедь разделил так на две части. Вначале я хотел бы очень быстро, поверхностно пройтись по истории первой Пасхи, да, чтобы напомнить каждому из нас, для тех, кто уже долгое время в церкви, освежить в памяти эти события, история первой Пасхи, для тех, кто еще не знаком с этой историей, чтобы вы ознакомились. И потом я перейду к основной мысли, которую я хотел бы сегодня подчеркнуть, которая вытекает из этой истории. Итак, первое место Писания – это 1 Коринфянам, 5 глава, 7 стих. Вторая часть этого стиха звучит так: «Ибо Пасха наша, Христос заклан за нас». Почему Он заклан за нас? Что значит вот это заклание? Зачем оно нужно? Как оно меняет мою жизнь? Для этого нам нужно вернуться в первую Пасху, в историю о первой Пасхе. В это время евреи жили в Египте уже 400 лет. Первая Пасха произошла много тысяч лет назад. Даже не 2 и не 3 тысячи, наверное, 4 тысячи лет назад, да? Или примерно там. А в то время евреи жили в Египте уже 400 лет. Вначале им жилось хорошо в Египте, потому что мы знаем из истории, что один из сыновей Иакова, Иосиф, был правителем в Египте, поэтому евреям жилось хорошо. Но спустя какое-то время восстал в Египте новый правитель, новый фараон, который не знал Иосифа и не знал Бога Израилева, и он стал притеснять евреев. И он так сильно их притеснял, что заставлял их работать, и он не хотел... спасибо большое. Он их притеснял, хотел, чтобы евреи не размножались, потому что их было слишком много, он боялся их, и он даже убивал, и дал приказание убивать еврейских мальчиков, младенцев, когда они рождаются, чтобы убивать их, чтобы евреи не размножались. И в это время на сцене появляется Моисей. Моисей вырос в семье, родился он в еврейской семье, но мы знаем, он попал в дом фараонов. И когда ему исполнилось 40 лет, он почувствовал в себе призвание спасти народ израильский от рабства. И он пошел, увидел, что египтянин обижает еврея, он убил этого египтянина, имея такую мысль в себе, что он спаситель евреев. Но его собратья не поняли его, да? И поэтому он убежал в пустыню, и 40 лет он жил своей жизнью, пас овец, у него была семья, все было хорошо, жил спокойной жизнью до тех пор, пока Бог не явился ему, или он явился ему в терновом кусте, который горел, но не сгорал. Моисей встретился там с Богом, и Бог дал ему повеление идти в Египет и вывести народ израильский из рабства. И когда Моисей пришел к фараону, он сказал фараону: «Так говорит Господь, отпусти народ мой Израиля». Но мы знаем из истории, что фараон ожесточил свое сердце, не хотел отпускать израильтян, и поэтому Бог поразил Египет жестокими казнями.
Это было 10 казней. И последняя, самая страшная казнь была поражение или умерщвление всего первородного, всех первенцев в Египте. И во время поражения всех первенцев Бог дал заповедь израильтянам, евреям, совершить первую в истории Пасху. И что нужно было сделать? Им нужно было взять ягненка, заколоть его, кровью этого ягненка помазать косяки дверей, вход в дом, да? Помазать косяки дверей. И в эту ночь испечь этого ягненка на огне и съесть его целиком, с горькими травами, и Бог дал им повеление есть его с поспешностью. Но это уже детали. Главное, нужно было заколоть ягненка, помазать кровью косяки дверей и съесть его, вся семья вместе. И когда губитель в ту ночь проходил и убивал все первородное, если он видел кровь на косяках дверей, он проходил мимо этого дома, не входил в этот дом. Таким образом, первенцы в этом доме оставались безопасны. И вот как описываются эти события в книге «Исход», 11 глава, 6-7 стих. «И будет вопль великий по всей земле египетской, какого не бывало и какого не будет более. У всех же сынов Израилевых ни на человека, ни на скот не пошевелит пес языком своим, дабы вы знали, какое различие делает Господь между египтянами и между израильтянами». В ту ночь, в тот день Господь сделал разделение. Он сказал, в Египте все будет плохо, но у народа Божьего все будет спокойно. И 1 Коринфянам 5 глава, 7 стих, который мы читали в начале. «И Пасха наша – это Христос, заклан за нас». Здесь видна очень ясная параллель. Как кровь ягненка в первой Пасхе спасала первенцев Израиля от поражения, от смерти. Точно так же кровь Иисуса Христа, пролитая на кресте, сегодня спасает нас от духовной смерти, от вечного осуждения, от осуждения с этим миром. В послании к римлянам в 5 главе, 8-9 стих написано так. «Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Посему тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасемся им от гнева». В этих стихах заключена очень и очень радостная, благая, добрая, хорошая весть. Если, будучи врагами Богу, безбожники мы были когда-то в Боге, лишены обетований Божьих, лишены, вообще ходили без Бога, мы были враги Богу, но через Иисуса Христа мы примирились с Богом. И апостол Павел в этом послании говорит, тем более ныне, когда мы уже оправданы Христом, мы спасемся им от гнева или от будущих бедствий, от осуждения, которое грозит безбожному миру. Мы сохранены. Бог поставил разделение между этим миром и своей церковью, своими возлюбленными Божьими детьми. Бог разделил этот мир и свою церковь. В то время, когда этот мир могут постигать различные вещи, эпидемии, кризисы, церковь Божья в надежных руках Божьих, под защитой Божьей.
Пастор Николай в прошлое воскресенье зачитывал места Писания Луки, 21 глава, 36 стих, где написано: «Итак, бодрствуйте во всякое время и молитесь, да сподобитесь избежать всех сих будущих бедствий и предстать перед Сына Человеческого». Все, что нам нужно делать, это оставаться под защитой Божьей, оставаться в любви Божьей. Бодрствуйте и молитесь, да сподобитесь избежать всех грядущих бедствий. И 2 Петра, 2 глава, 6-9 стих. «Если города Содомские и Гоморские, осудив на истребление, превратил в пепел, показав пример будущим нечестивцам, а праведного Лота, утомленного обращением между людьми неистово развратными, избавил. Ибо сей праведник, живя между ними, ежедневно мучился в праведной душе, видя и слыша дела беззаконные, то, конечно, знает Господь, как избавлять благочестивых от искушения, а беззаконников соблюдать ко дню суда для наказания. Знает Господь, как избавить праведника». Я хочу сказать, если ты праведник, если ты любишь Бога, если ты знаешь Иисуса Христа, Бог знает, как сохранить тебя, Бог знает, как избавить тебя, и ты не погибнешь с этим миром, не приключится тебе зло. Аминь. Аллилуйя. Для меня лично это радостная весть. Я сокрыт в Боге. И что бы ни происходило вокруг, я в безопасности. Я в Церкви Божьей, мы в безопасности. Так же, как народ израильский были защищены кровью пасхального агнца. Губитель прошел мимо. Сегодня мы защищены кровью Иисуса Христа. И никакое зло нам не приключится. Аллилуйя. В этих стихах Дух Святой четко дает нам понять, что мы, верующие во Христа Иисуса, мы отличаемся от этого мира. И то, как Бог взаимодействует с этим миром и как Бог взаимодействует с нами, есть большая разница. И в свете последних событий я хочу отметить, что если ты не знаешь Иисуса Христа, если кто-то из вас смотрите сейчас, слушаете меня, и ты не знаешь Иисуса Христа, хочу сказать тебе, ты на самом деле находишься в серьезной опасности, потому что ты не под защитой Божьей. И поэтому я обращаюсь к тебе, прошу, примирись с Богом сегодня. Прими Иисуса Христа в свое сердце сегодня. Прими прощение твоих грехов сегодня. Прими спасение сегодня. Не откладывай его на завтра. Возвращаясь к истории с египетскими казнями, и сейчас я перехожу к второй части моей проповеди, к откровению, которое я для себя получил. Очень интересно. Мое внимание привлекла казнь с саранчой. Это была уже 8-я казнь. И книга «Исход», 10 глава, с 12-13 стих, написаны следующие слова. «Тогда Господь сказал Моисею: простри руку твою на землю египетскую, и пусть нападет саранча на землю египетскую, и поест всю траву земную, и все, что уцелело от града. И простер Моисей жезл свой на землю египетскую, и Господь навел на сию землю восточный ветер, продолжавшийся весь тот день и всю ночь. Настало утро, и восточный ветер нанес саранчу». Хочу обратить ваше внимание здесь на восточный ветер. Да? После того, когда фараон позвал Моисея, он увидел саранчу, он понял, что ему крышка, позвал Моисея и сказал: пожалуйста, помолись Богу, чтобы Бог убрал саранчу. Это смерть для нас, пусть Бог отвратит смерть от нас. Моисей вышел, тотчас помолился, и 19 стих написано:
И воздвигнул Господь с противной стороны, западный, весьма сильный ветер, и он понес саранчу и бросил ее в Черное море. Не осталось ни одной саранчи во всей стране египетской. Аллилуйя! Воздвигнул Господь противный ветер. И мне захотелось изучить тему ветра вообще. Что за ветер, как его пророчески понимать? Потому что я понял для себя, что это имеет пророческое значение для сегодняшнего дня. И мне захотелось изучить тему ветра. И я начал искать. И сейчас я не буду углубляться сильно в детали и всю эту теологию ветра поднимать. Хотел бы я просто привести некоторые примеры из Библии. Я зачитаю не все, их очень много, я зачитаю только некоторые примеры, где в Библии упоминается ветер. И вы, может быть, заметите, что этот ветер, он не случайный. Итак, примеры из Библии. Вообще, да, кстати, прежде чем мы перейдем к примерам, ветер пророчески означает перемены. Мы даже есть такая фраза «ветер перемен», там все такое. Ветер означает перемены. Могут быть перемены либо в лучшую, либо в худшую сторону. И в зависимости также, для кого этот ветер дует. Да? Он может дуть либо попутный, либо противный. Итак, примеры. Книга Бытия, 41 глава, 5-6 стих. Это фараону снились сны. «И заснул опять, и снилось ему в другой раз. Вот на одном стебле поднялось 7 колосьев тучных и хороших, но вот после них выросло 7 колосьев тощих и иссушенных восточным ветром». Вот этот восточный ветер, он символизировал засуху, символизировал голод. Следующее место Писания мы уже читали сегодня, это Исход 10 глава, когда восточный ветер нанес саранчу, и потом западный ветер эту саранчу унес в море. Еще одно место Писания, Иова, 1 глава, 19 стих. «И вот большой ветер пришел от пустыни, и охватил 4 угла дома, и дом упал на отроков, и они умерли, и спасся только я один, чтобы возвестить тебе». Это история Иова, да? Помним об этом. Большой ветер пришел от пустыни. Псалом 49, 2 и 3 стих. «С Сиона, который есть верх красоты, является Господь. Грядет Бог наш, и не в безмолвии. Перед Ним огонь поедающий, и вокруг Его сильная буря». Да? То есть ветер, сильная буря. Исайя, 27 глава, 8 стих. «Мерою ты наказывал его». Речь идет об Израиле. Исайя пророчествует об Израиле. «Мерою ты наказывал его, когда отвергал его, выбросил его сильным дуновением своим, как бы в день восточного ветра». Опять же, восточный ветер, который символизировал засуху, голод и что-то плохое, наказание. Еще одно место Писания, Иезекииля, 13 глава, 13 стих. «Посему так говорит Господь, Бог: я пущу бурный ветер во гневе моем, и пойдет проливной дождь в ярости моей, и камни града в негодовании моем для истребления». Опять же, бурный ветер для истребления. Иона, 1 глава, 4 стих. Когда Иона убегал от лица Божьего, плыл в Фарсис, 4 стих говорит: «Но Господь воздвиг на море крепкий ветер, и сделалась на море великая буря, и корабль готов был разбиться». А теперь ближе к
к сути, к тому, что просто врезалось в мой мозг, прыгнуло мне в глаза. Откровение, я верю, это вдохновило, это ободрило меня. Я верю, что это слово, оно также ободрит каждого из вас. 3 Царств, 19 глава. Речь идет про пророка Илию, когда он убегал от Иезавели, которая хотела убить его. И вот Илия пришел на одно место, скрылся в пещере и молился там Богу. И Бог ему говорит: Илия, что ты здесь? Что ты здесь? И сказал Илия: возревновал я о Господе, потому что всех пророков избили. Я один остался, и моей души ищут. И вот ответ Господа. 11 стих. Царств, 19 глава, 11 и 12 стих. «И сказал: выйди и стань на горе пред лицом Господним. И вот Господь пройдет, и большой, и сильный ветер, раздирающий горы, и сокрушающий скалы перед Господом. Но не в ветре Господь. После ветра землетрясение, но не в землетрясении Господь. После землетрясения огонь, но не в огне Господь. После огня веяние тихого ветра». И я понял, что Господь может проявлять себя очень по-разному. Он может проявлять себя в ветре, в землетрясении, в огне, но не это определяет Его сущность. Не это делает Бога Богом. Его сущность – это тихое веяние ветра. Все эти землетрясения, огонь, буря – это могут быть Его проявления, но не в этом Господь. Изначально, когда Бог сотворил Адама с Евой, Он общался с ними в тихом веянии ветра. В Эдемском саду не было землетрясений, громов, молний, ветра, не было огня, там было тихое веяние ветра. Мы это узнаем из Писания. В Бытие в 3 главе, в 8 стихе написано так: после того, когда Адам с Евой согрешили, они сделали себе там одежду из листьев и услышали, 8 стих, Бытие 3 глава, 8 стих, и услышали голос Господа Бога, ходящего в раю во время прохлады дня. И вот это во время прохлады дня, то, что они услышали голос, если вникнуть в оригинал, посмотреть, то там передается смысл: они услышали голос Господа в тихом веянии ветра. И они узнали этот голос, они узнали тихое веяние ветра. Почему? Потому что они так общались с Богом. Это было их обыкновенное общение. И когда они услышали тихое веяние ветра, они поняли: Господь пришел. И потом, конечно, были уже и громы, и молнии, и все остальное. Но сущность Бога была в тихом веянии ветра. И еще одно место Писания. Это Евангелие от Иоанна, 3 глава, когда Никодим пришел к Иисусу. Иисус начал говорить ему о рождении свыше. 8 стих говорит так: «Дух дышит, где хочет, и голос его слышишь, а не знаешь, откуда приходит и куда уходит. Так бывает со всяким рожденным от Духа». Так бывает со всяким рожденным от Духа. Ты слышишь голос, тихое веяние ветра. Да, Дух дышит, где хочет. Тихий ветерок. Не знаешь, откуда он приходит и куда уходит. Так бывает со всяким
рожденным от Духа. Бог хочет говорить с тобой в тихом веянии ветра. Услышишь ли ты Его голос сегодня? Обращаешь ли ты внимание на Его голос сегодня, когда Он обращается к тебе? Или мы привыкли ждать, когда подуют сильные ветры, землетрясение где-то произойдет, и тогда скажем: «О, вот это Господь». Писание говорит, землетрясения и все эти вещи, они могут быть проявлением Божьим, но не в этом Господь. Господь к тебе обращается тихим, спокойным голосом. Поэтому да, я для себя понял, какие бы ветры вокруг не дули сегодня, вирусы, кризисы, землетрясения, громы, молнии, не в этом Господь. Это могут быть Его проявления, но не в этом Господь. Что Бог говорит в моем сердце? Что Бог говорит в твоем сердце? Мы знаем, что этот мир уже не спасти, да? Мы знаем из книги Откровения, из других пророческих книг, что земля и все дела на ней сгорят. Все будет уничтожено. И неважно, как это произойдет. Мы знаем, что этот мир обречен. Но для нас, верующих в Иисуса Христа, есть обетование, что мы будем со Христом, что Бог сотворит новое небо и новую землю, на которых обитает правда. Хочу сказать вам, что не нужно бояться вот этих проявлений последнего времени. Сейчас очень актуальная тема антихриста и все пришествие и так далее. Я думаю, что вы много информации имеете, я не буду об этом говорить. Я хочу сказать, нам не нужно этого всего бояться. Иисус сказал, когда вы увидите знамения последнего времени исполняющимися, то поднимите головы ваши, потому что приблизилось ваше избавление. Не бойтесь этих громов и молний, они не против вас направлены. Слышите меня? Они не против вас направлены, они направлены против безбожного мира. Но для вас веет тихий, спокойный ветерок. Оставайтесь в Божьем покое, оставайтесь в Божьем мире, пребывайте в любви Божьей. Это мое обращение к каждому из вас, мое пожелание каждому из вас. Пребывайте в любви Божьей, оставайтесь в любви Божьей. И не бойтесь ничего, потому что тот, кто в нас, тот сильнее того, кто в мире. И в конце концов он поразит и антихриста, и сатану, и установит свое вечное непоколебимое царство, которого мы ожидаем. И говорим: «Ей, гряди, Господи». Но, как я уже сказал, если ты не знаешь Иисуса Христа, ты в серьезной опасности. Поэтому не откладывай принятие решения на завтра или на послезавтра. Прими Иисуса Христа сегодня. Бог будет с тобой разговаривать на другом уровне тогда. Бог для тебя не будет грозным судьей, Бог для тебя будет любящим отцом. И я хотел бы вместе с вами помолиться сейчас. Если ты не знаешь Иисуса Христа, я хочу вместе с тобой произнести молитву, принять Иисуса Христа в свое сердце, помочь тебе. Если ты уже знаешь Иисуса Христа, я призываю тебя: воздай Богу славу, воздай Ему хвалу, благодарение и прими для себя решение: я буду оставаться в Божьей любви. Мое избавление приблизилось. Слава Богу! Я не переживаю из-за каких-то вещей, которые происходят вокруг. Я знаю, мой Искупитель жив.